Гремит, стучит, к тебе бежит. В эфире София, работаем с Таро зеленой ведьмы. Давайте посмотрим. Сегодня очень сильный ветер, поэтому я буду придерживать. Если мое видео шатается, да, то не обращайте внимания, так нужно. Итак, гремит, стучит, к тебе бежит. Работаем с Таро зеленой ведьмы. В эфире София. И давайте посмотрим, что к тебе в жизнь спешит. Ну, еще и гремит, да? Несется. Что спешит в твою жизнь? Ух ты, ну прекрасно, прекрасно, дорогие друзья, посмотрите, это императрица. Для кого-то, конечно, это беременность, для кого-то это улучшение жизненных условий. Если бизнес, да, то здесь получаете развитие свое, может быть, повышение будет, то есть это плодовитость, императрица, это плодовитость во всем. Дома хорошо у меня, все защищены, все накормлены, одеты, да, вот, то, над чем я работала. То есть императрица, да, она либо носит ребенка, например, плодовитость, так же само, хорошее здоровье здесь, если вы болели, будет выздоровление и так далее. То есть императрица — это прекрасная карта. Для кого-то это новый статус, да, когда вы становитесь женой. Давайте посмотрим, что еще спешит в твою жизнь. Что еще спешит в твою жизнь? Что еще спешит в твою жизнь? Ну, это будет выход, это выход. Видите, вы за что-то здесь боролись. Здесь... девятка жезлов выпала, да, и повешенный, перевернутый. То есть долгое время вы над чем-то работали. Но тогда получается, смотрите, повешенный, перевернутый. Если вы уже беременны, то это будут роды, да, будет благоприятно, нужно будет, ну, то есть... поработать еще по девятке, да, как бы последний раз уже, и вот будет результат. Может это случиться. Но если вы не беременны, да, если вы занимались, например, своим бизнесом, либо работали над отношениями и так далее, да, то сейчас вы сможете отстоять, вы сможете добиться то, чего вы хотите. Выйти из подвешенной ситуации. Если это были отношения, какие, знаете, такие ни тудым, ни сюдым, да, вот ты не понимаешь, вроде как есть человек, но по ощущениям, а вроде и нет, да, вот, ну непонятно, у нас есть развитие, у нас будет будущее, то есть здесь так же само выход, да, то есть начинается какое-то движение. Давайте смотреть еще, что спешит в твою жизнь. Еще что спешит в твою жизнь? Приятные встречи, смотрите, здесь паж кубков, приятное времяпрепровождение. И королева выпала кубков, да, вот то, что вы раньше не могли чем заниматься, не могли себе позволить какого-то удовольствия, не могли, это может быть встреча с родными, с людьми, опять-таки паж это обновление, да, для кого-то важно здесь будет, что не получались детки, вот, ну не получались, да, вот, но вы работали, девятка жезлов, делали жезлы, и наконец-то у вас получается, то есть ваши эмоции будут, ну, угоманиваться, да, все будет приходить сейчас в норму, то, что раньше вас не радовало, да, то есть сейчас оно идет в обновление. Что еще спешит в твою жизнь? Что еще спешит в твою жизнь? Что еще спешит в твою жизнь? Смотрите, ну, здесь это про внутреннее, скорее всего, состояние, вот, эмоции, да, эмоциональность, потому что вы здесь не могли, вы сомневались, то, что я уже, в принципе, сказала, просто карты показывают, вы сомневались, что получится, не получится, может быть, с этим человеком что-то, сомневались в объединении каком-то, да, сомневались, что вы получите свою победу, сомневались, что человек любит вас на самом деле, да, думали, может быть, у него еще кто-то есть и так далее, вот, и... стояли перед выбором, скорее всего, вы думали, мне здесь оставаться, да, в этих отношениях, или, может быть, мне уже идти дальше, и так далее. Вот, поэтому итог всего этого мероприятия, новый период, новый замечательный период, это ясность, это когда мы, если что-то было непонятно, если даже были треугольники, мы все это оставляем за спиной, мы говорим об этом, мы... ну, понятно, здесь может быть так, могут говорить люди очень, может даже на повышенных тонах, да, ну, например, если реально вы по двойке, да, жезлов долгое время на выборе, ну, тогда уже стесняться нечего, если вы все равно хотите уходить, да, тогда давай мы сейчас с тобой разбираемся, мы по-честному с тобой разговариваем, да, вот, потому что ты должен знать, либо ты должна знать, да, что если продолжатся какие-то вот непонятности, то меня рядом больше не будет, это про то, что, да, новый период, но этим, что вы разберетесь со всеми
проблемами вы закрываете кармическое свое задание. У вас оно, то есть по карме, все это, что вы преодолеваете сейчас, это у вас по карме. А значит, что для вас реально начнется новый этап возрождения вашей жизни, да, прекрасный, богатый, замечательный, плодовитый этап. Этого я вам искренне желаю. Кому нужна моя помощь эзотерическая, либо психологическая, пишите мне в директ, либо по номеру телефона, который есть в описании. С уважением, София. Мирного неба. Будьте мне счастливы.